понтон находится с пробоиной, ну, учитывая, что он первый, он на песке осевший, и нету угрозы тому, что люди не смогут по нему ходить, но данный понтонный мост находится в разной высоте. Износ металла тоже присутствует уже довольно приличный. Поэтому данную организацию рассматриваем с тем, чтобы они посмотрели более предметно на понтонный мост, можно было его восстановить, выровнять его в единой плоскости, сделать дополнительный понтон, но это, естественно, тоже требует определенного времени. То есть сейчас, пока он так и будет находиться в таком состоянии? Это довольно недешевое мероприятие, чтобы вы понимали, для того, чтобы восстановить даже понтонный мост. Потому что один понтон, если мне память не отменяет, в прошлом году, не в прошлом году, а в прошлые времена, когда еще были совсем другие цены, совсем другой курс, один понтон стоил порядка 800 тысяч изготовления. Это только один понтон. А сделать его комплексно, то есть рассматриваем вопрос о том, чтобы их заполнить соответствующими новыми материалами, новой какой-то пеной, которая будет водоотталкивающей, которая будет держать на определенном уровне, либо же сделать их в оболочке. Это требует времени. Тем более, что каждый понтон для того, чтобы обработать, необходимо каждый выгрести в сухой док, его обработать, потом вернуть. Это нужен еще кран соответствующий образца, поэтому это довольно недешевое удовольствие, но его делать надо, и у нас такой тоже план. А какой вот максимум стоимости ремонта? Я даже не буду это Ну, тогда еще один вопрос. Во сколько, какую цену